первой части руководства мы рассказали, как основать укрепрайон в World of Tanks, начать его развивать и довести до 5-го уровня. Сейчас поговорим о том, что будет после того, как вы перешагнете эту планку. Когда ваш укрепрайон разовьется выше 4-го уровня, произойдет несколько изменений. Бонусы от резервов станут больше. Например, на 10-м уровне финансовая часть сможет приносить дополнительные 50% кредитов за каждый бой. Но самое интересное, появится возможность нападать на укрепрайоны других кланов. Чтобы ей воспользоваться, нужен командный центр 5-го уровня и не менее 20 игроков в составе клана. Тогда вы сможете активировать оборону. Если этого не сделать, то режим нападения не включится, а строение вашего укрепрайона нельзя будет развить выше 4-го уровня. Обязательно надо назначить несколько опций. Период обороны — это время, в которое другие кланы смогут напасть на ваш укрепрайон. Выбрать день прекращения огня, который на вас напасть не могут, а также сервер, на котором будет проходить бой за ваш укрепрайон. Нажмите кнопку активации. После этого можно запланировать нейтралитет. Это интервал от 3 дней до 2 недель, во время которого вас не смогут атаковать. Следующее изменение опции обороны можно сделать через 14 дней. Кроме сервера, командующий клана может сменить его в любой момент. Изменения вступают в силу сразу же. Чтобы напасть на другой укрепрайон, нужно перейти в окно «Разведданные». Здесь вы смотрите на параметры кланов и с помощью фильтров выбираете подходящий для набега. Можно найти и какой-нибудь особо полюбившийся по тегу или названию. На один и тот же клан можно напасть повторно не раньше, чем через 7 дней. После того, как вы определились с противником, выберите дату, направление, с которого будете атаковать, и направление для нападения. Если ваш клан проиграет бой, то противник сможет провести контратаку. Право заявить о нападении на чужой УР есть у командующего и старшего офицера. Чтобы было проще следить за битвами вашего клана, как в атаке, так и в защите, есть календарь. Здесь же будут видны результаты сражения. В окне боевых операций можно увидеть, когда у вас ближайший бой, и занять место в отряде. Бои происходят 15 на 15, без ограничения по уровню техники. Длятся 10 минут. Сражения идут на карте, которая закреплена за зданием. Она меняется каждые 2 недели. Игроки заранее знают, на какой карте будут воевать за свои строения, и видят, какая станет следующей. Атакующий здание узнает о карте, на которой будет сражаться только в боевой комнате, то есть за 15 минут до начала схватки. Не исключается ситуация, когда карты повторяются на 2 зданиях, или через 2 недели карта выпадет снова. В период обороны у клана может быть атаковано одно направление, и только один раз. При атаке направления первый бой идет за здание, которое стоит дальше всего от базы клана защитника. За место строительства сражения не ведутся. Вместо этого нападающий проходит дальше. Бои за здание 4-го уровня и ниже тоже не ведутся. Битва за одно и то же здание может проходить несколько раз. Например, если владелец сражение за него сначала проиграл, а за следующее здание выиграл. Тогда клан имеет возможность отбить потерянное имущество. Ничья в бою трактуется как победа защитника здания, независимо от того, построил он его в своем укрепрайоне или только что захватил в чужом. Если команда не вышла на бой, то ей засчитывается техническое поражение. При захвате чужого здания клан реквизирует с него 20% от максимальной прочности на этом уровне. Промресурс списывается со склада. Если его там недостаточно, со здания списывается прочность. При прибавлении промресурса на склад здания сначала он идет на восстановление прочности строения. При достижении максимума начинает наполняться склад. Для кланов, которые включили оборону по ошибке или решили, что больше не хотят воевать, есть возможность его отключить. Тогда уровень всех строений уменьшится до 4-го. Изменения вступят в силу через 48 часов. Так что есть возможность отменить свое решение. На этом пока все. Удачи в бою!